Поменялись мы с папой машинами. Сегодня поеду на его машине работать. Мой вон стоит. Сегодня поедем на папином работать. Сейчас Лерка выйдет и поедем. Груженные мы мусором. Сейчас вам покажу. Опа! Колеса подоставали со двора. Ненужные. И все. На свалку. Ладно, ждем Лерку. Да поехали. У папы вот сегодня папа делал колесо. Залез в лесу ему вот этот вот пень. Так самое интересное, я залез вот в это колесо и залез вовнутрь. Между спарки вовнутрь залез. Сегодня сделал, вот он ездил на запаске на вот этой, что наверху. Сделал колесо и поедем, выгрузимся. Вчера мы вместе работали с папой. Он приехал домой груженый. Завтра ему рано в понедельник выезжать. Мы сейчас колодец сначала сделали. Кстати, колодец. Залазь. О, там кто-то писал, где Лерка в лосинах. Так, я тебя не буду снимать. Вот, колодец сделали. На, его выкинуть. Испугалась? Колодец сделали, крышу сегодня. Вот. Такая красота. Все, поехали. На папином прокатимся. Да не обижаю. Как к своему. Все, погнали. Ой, тут немножко бардак. Слышишь? Все. Показываю свои лосины. Поехали. Что? Так, вторая. Чтоб в забор не это самое. Да, но я потом скажу. Рессорки хрустять. КамАЗик без обид. Я не изменяю тебе. Разница другая? Вообще, да. У него как будто он тише. Не знаю. Мне так кажется. Что есть? Все, давай. Передачу включим. Короче, поехали мы. Доехали до окружной. Но разница есть. Папин как-то мягче идет. Ну, в целом все как-то по-другому. У него педаль еще тугая. Он любит, чтобы туго было. Ну, все любят, когда туго. Вот. Ладно, поехали потихоньку. Так. Свернули уже. О, кстати, вам же нравится, когда спидометр работает. И давление масла механическое. Все как надо. Красотень. Машин нема, вообще пустота. Ладно, ползем до выгрузки и до дому. Так что сегодня коротенький видос. Наверное, совмещу с каким-нибудь, со своим. Завтра понедельник, не знаю, завтра вроде как тоже доставочка у нас. Посмотрим, может засниму. Сегодня уже на своем КамАЗе работаем. Вот, грузимся, бумага какая-то. Предприятие большое, не знаю, можно снимать, нет, машину поснимаю и все.
грузимся бумагой, потом сказали, будут еще трамбовать металлом. Посмотрим. Ну вот, трамбовка сейчас будет. Я загрузился, обхожу машину, смотрю. А у меня вот тут вот с двери течет. Думаю, блин, а что там может течь? Воду папе отдал, баклажки у меня пустые. Мистер Мускул и этот самый, и тормозуха у меня. Короче, тормозуха упала, разлилась и на крыло потекло. Короче, она ж разъедает краску, я быстро вытер, потом влажными салфетками еще натирал. Вот такая вот фигня. Ну ничего, вроде нормально. Все повытирал. Все good. Запаску вчера еще вечером поставили с папой. Я что на его КамАЗе отработал, приехал, потом запаску мне еще затянули наверх. Вот, ну все, сейчас едем на выгрузку. На свалку, это я уже... Сколько получается? 5-й день у меня подряд на свалку езжу. Только на эту сторону города на свалку первый раз за неделю еду, за 5 дней. Вот такие вот дела. Ладно, поехали потихонечку на выгрузку. На сегодня одна ходка, один рейс. И все. Приехал на свалку, вон там полкучи высыпал, и полкучи у меня застряла тупо в кузове. Сейчас одену рукавицы, буду сгребать дальше. Обалдеть, конечно. Заказик веселый. Короче, ребята, разгрузил, там чуть-чуть пришлось помочь. За ступенечку зацепилась. Со ступеньки сдернул, оно сошло вместе со мной, я упал. И отъехал, и все сошло. А второй момент, у меня что-то начало стукать. Вот на ямах. Тук-тук, тук-тук. Вот сейчас было слышно. Вот. Короче, ищу где. И передний левый амортизатор, правый передний амортизатор у меня вырвало вообще. Наверное, месяца 2-3 назад с папой работали, у меня вырвало, как начался стук такой. Я думаю, все, редуктору хана, потому что когда редуктор у меня средний развалился, такой же стук был. Вот, сейчас слышно. А сейчас к левому амортизатору подошел, пошевелил его, он, блядь, туда телепается со стороны в сторону. Поставлю старый амортизатор, на правую сторону старый поставил. Сейчас приедем домой, наверное, займусь, еще левый поменяю и посмотрим, что оно как. Ну, у меня тут все как обычно. О, с собакой дорогу перебежим. Заехал, взял покушать, колбаска такое на вечер. Закончилась колбаса. Опа! Так, сейчас кабину придется поднимать. Приеду, буду амортизатор делать. Водички взял в КамАЗ, кстати, сразу надо выложить бы ее. Домой всегда забираю, если не выложу. Все, ребята, пью водичку, еду домой и начинаю заниматься амортизатором. Ну, надеюсь, что это он стучит. Облазил все сзади. Тягу одну нашел, делать надо, даже две. 2 пальца мне нужно делать. Ну ничего, сейчас похолодает. Заедем на яму, и папа и я и будем заниматься. Все, сейчас тогда. Так, нам еще вот это надо вниз положить. Паста для рук. Все, сейчас поднимаем кабину и занимаемся. Водичка пускай здесь будем пить. Пошли.
еще переодеться надо. Хотя я на свалке лазил, блин, по кузову вымазался. Можно уже и не переодеваться. Колесики нормально после свалки. Так. Нормально, до столба не достал, и до веток тоже. Чуть-чуть, вот смотрите, амортизатор этот мертвый. Это я менял амортизаторы, когда менял балку, рессоры, тяги делал. Вот этот амортизатор, это у меня стоял здесь. Я поставил 2 новых, купил. Правда, уже прошло 3 года. В августе было 3 года, как этим я занимался. Теперь смотрим на этот. Ну, надеюсь, в нем причина, потому что, ну, все осмотрел, вот, и там лазил, и тут. Короче, ладно. Раскручиваем и меняем его. Сейчас, наверное, пойду сначала найду старый, а то мало ли, и тогда будем уже менять. Колодец, не помню, вам показывал, не показывал. Процесс потихоньку идет. Камазович ждет. А вот батьки. А вот мой старый. Кто помнит. Зроблено в Украине. Вот это вот 2 штуки оставил. Вообще его разорвало. Выгнуло тут все. Поэтому, да. А то именно, наверное, еще советские. Поэтому ставим их обратно. Короче, выбрал вот 2. Тут он, не знаю, хороший, не хороший, но сам амортизатор хороший. Раскручу, не раскручу. Вот это тоже хороший. Этот написано советский. Ну, короче. Ладно, сейчас первым делом раскручиваем это. А дальше уже будем посмотреть, какой поставим. Ну, что тот, в принципе, хороший, классный. А это, конечно, гарантуємо якість, что ли. Ладно, крутим. Эти все резиночки у меня новые тогда покупал. Фу, после свалки вонище от машины. Здесь тоже уже сорвал, сейчас думаю ключом пойдет. Нихера. Ладно, сейчас еще немножко. Так, все, один снял. Можно было это, в принципе, не раскручивать. Но сейчас посмотрим. Резиночки у меня вообще все новое. Вот покупал тогда. По-моему, 400 гривен стоили одна. 53 212. Эта дичь развалилась сразу же, вон масло вытекло. Короче, как вам так показать, чтобы не вымазаться. Клац. Короче, трубаем. Да всовывайся ты. Да, одной рукой. Неудобненько. Сука. Все, короче, сейчас, наверное, вот тут поставим. Или вот тот, или вот тот. Сейчас посмотрим. Вот и все.
Поставил, протянул. Резиночки тут оставил старые, достал, посмотрел, они классные. Новые вот здесь на кронштейне с этого амортизатора, что на нем был. Вот я старый не снимал. Вот, резиночки идеальные, шапочки, болтики, все в порядке. Эту херню выкинуть. Ну тут вообще фольга. Смотрите, вот я сбивал его молотком, бил. Такой металл здесь, чтоб не в грязное кидать. Такой металл здесь. Такой металл здесь. Вообще шляпа полная. Так что все, сейчас это домой относим. И поедем проверять. Надеюсь, стуки у нас уйдут. Тут затянул, на ту сторону тоже пошел. Обтянул. Одна гаечка вот тут пошла с той стороны. Ну и все. Ручки вытираем. И можем ехать проверять. Короче, ребята, выехал проехаться. Как гупало, так и гупает, но едет по взбитию уже. Уже хорошо. Ладно, будем дальше искать, а на этом будем ролик заканчивать. Так что всем спасибо за просмотр, подписывайтесь, ставьте лайки. Я буду дальше искать причину этих звуков. Тук-тук-тук-тук. Непонятно, если честно. Вот, вон он. Не знаю, возможно у меня еще кронштейн под рессорку лопнутый. Может там как-то. Ладно, я разворачиваюсь и домой. Будем посмотреть. Ладно, давайте. Всем спасибо за просмотр. Подписывайтесь, ставьте лайки. Всем удачи, всем всего самого-самого наилучшего. И до новых встреч. Пока-пока.